Я никогда ни с кем не пытался развязать конфликт Но если ты посмел обидеть кого-то из близких Ты влип, устрою тебе жесткий три по уральскому лесу То, что было бы потом, сейчас говорит не к месту Девять грамм у микрофона со мной, мои братья Если есть слова, есть тысячи способов их потратить Если есть что сказать, не молчи, скажи Если я рифмую, поверь, всегда только от души Мои корни на Кавказе, но родился в Средней Азии Учился в школе по Пушкину и по Крыловским басням Люблю баски, ты уважаю Майка Тайсона, не сомневаюсь сомневайся, дам значит, если хочешь со мной кусаться Близкие знают, у меня всегда открыты двери Для всех, кто ко мне с добрыми намерениями Я часто становился первым, я стремлюсь быть первым Оставаться верным себе, выдержали бы нервы воспринимая критику, как стимул движения вперед Меня учили говорить всегда все прямо в лицо Добраться до намеченной цели и не сдаваться При этом не просить, не верить, не бояться Когда мне было 14, я выглядел за 20 Перед старшиками приходилось за сверстников прыгаться Этот зверюга мой все же нашел до чего докопаться Моя мама плакала, а он продолжал улыбаться Ей богу, перегрыз бы глотку этому уроду братцы Только не место, не время было срываться Нашлась лазейка, чтобы страны по-быстрому убраться Все случилось так, что не со всеми успел попрощаться Пользуюсь моментом, отдаю свой респект Я не забуду тебя, каменный город Ташкент В моих воспоминаниях тобой оставлен след тем, кто меня помнит, передаю привет Когда качает музло, дай мне в руку микро Я несколько слов, в свой необыкновенный флоу Все как есть, без издержек, все по-прежнему не банкрот ни а не богач Шевелюсь где-то между Не люблю снежный, под ним слабеют промежности Не могу уснуть, сильно сушат во рту и сводят челюсти Не люблю слушать от друзей дурные вести Хотя по ходу этого не избежать, хоть тресни Я не хочу пахать на безбожную пенсию Поэтому совершаю некие коммерческие действия С утра в студии готовлю товар Вечером клуб или бар, 9 грамм, толпа в карман, гонорар